Всем привет! Нет такого человека, который никогда не икал, поэтому не нужно объяснять, что это такое. Понятно, что икота довольно неприятный процесс, который доставляет немалые неудобства, а порой и раздражает. В последнее время ученые углубленно изучают икоту, а также попутно зевоту и чих. В ходе проведенных испытаний были открыты довольно интересные факты. Оказывается, икота, чихание и икание для организма человека полезны. Наукой уже давно доказано, что икота освобождает организм от нагрузки с блуждающего нерва, избавляя его от излишней активности. Сама же икота, собственно, зарождается в отверстии диафрагмы. Это такая перегородка, которая отделяет брюшную полость от грудной клетки. Если человек быстро ест, не разжевывая пищу, а глотая ее большими кусками, она травмирует пищевод, а вместе с ним и повреждается блуждающий нерв. В свою очередь, этот нерв начинает прижиматься и раздражаться. Травмируется данный нерв, а также и при других факторах, таких как испуг, переедание или переохлаждение. Зевота – явление сложное, а потому и малоизученное. Уже доказано, что она имеет прямую связь с усталостью и недосыпанием. Тем не менее, зевать может и человек, который спать вовсе и не хочет. Кроме того, зевоте подвержены практически все животные. Зевают даже младенцы, находясь в материнской утробе. Часто зевота может одолеть человека, попавшего в стрессовую ситуацию. Ученые уверяют, что при помощи зевоты мозг получает бесценную передышку и расслабление, а дыхательные пути во время зевоты расширяются, обогащая организм кислородом, что часто не случается при обычном дыхании. Также зевота может одолеть человека в плохо проветриваемом помещении или в помещении с низким содержанием кислорода. Чихание, или, как говорят профессионалы, чихательный рефлекс, присущ не только людям, но и большинству животных. А причина чихания проста. Обычно люди чихают вследствие того, что им необходимо избавиться от всевозможных микрочастиц, присутствующих в носу. Эти частицы мешают нам нормально дышать и раздражают слизистую оболочку носа. Благодаря чиханию нос и пазухи носа очищаются от пыли, а клетки организма начинают активно обогащаться кислородом. Если вы чихаете довольно часто, то стоит обратить внимание на проветривание помещения. Также это может говорить о том, что вблизи расположен какой-либо аллерген или другой раздражитель, который вызывает чихание. Таким образом, можно смело утверждать, что чихание, икота и зевота – это природные физиологические процессы, которые несут человеку только пользу. На этом все. Надеюсь, вам понравился этот видеоролик. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. До встречи.